3 января, полнолуние. Смотрите, какая красота. Тиха украинская ночь, как писал Николай Васильевич. Красиво, снежок. Давно у нас уже не было такой зимы. Так, а вот и кошка Муся. Тоже пришла, хочет попасть в кадр. Пошла проверять в мазанке, как там дела у мышей. Она у нас охотница. Очень красиво сейчас. До -6 обещает. Снег скрипит под ногами, тихо. Какая красота. Всем вам мирного неба, друзья. Как мало человеку нужно для счастья. Всем успехов. Всем добрым людям. И всем еще раз мирного неба.